Раньше, конечно, вместо мертели использовались глины с добавлением извести, песка. Ну, это старые технологии, когда не было. Но в данном случае сейчас есть композиты, которые заменяют глину. Это более удобно, и КПД тот же. Но немножко по самой кладке камня по камину. Ну, значит, здесь представлено у нас это в основном горизонтальная кладка. То есть подбирается камень, делается оторцовочка молоточком. И обычно делается перевязка швов, чтобы желательно шов на шов не попадал. То есть вот, значит, камень, плитка по толщинам, мы видите, набирается разная. Есть более толстая, есть более тонкая плитка. Это дает свой такой определенный шарм, красоту. Потом, как вы можете обратить внимание, сделал камень облицован не в одной плоскости. У нас здесь идет 3D облицовка. Она смотрится гораздо интереснее, чем просто бы, если мы сделали на плоскости. Вот. Допустим, основная идет у нас стена, это коричневый плетняк. А вот ниши для вентиляционных и выгребных каналов, они заглублены, и здесь просто обрезано болгаркой вот такие полоски, которые развернуты, еще раз подчеркиваю, природными гранями, чтобы не было видно пиленой части. Вот. Само кружало делается по принципу какое? Как? То есть можно из пенопласта вырезать форму, вот, здесь загнать два клинушка, и потом начинается набор. Вообще вся облицовка начинается с изготовления кружала. То есть мы идем параллельно, каждая сторона, но здесь вот показана чередовка, более короткий, более длинный камень. Две стороны поднимаем, потом начинаем делать свод. Для свода мы уже подпиливаем немножко камень клиньями. И когда мы уже в конце заканчиваем свод, здесь желательно, обязательно ставится замковый камень. Камень этот выпиливается, делается ограночка небольшая, ставится замковый камень. Потом уже все вот эти ниши, они забиваются камушком, вот, выкалываются углы здесь на переходы. Вот. И в результате, и когда мы делаем саму арку, мы ее делаем из более толстой плитки по ширине, чтобы она у нас выступала из основного массива. То есть основной массив мы уже делаем втопленный, а ниши еще более втопленные. Тем самым мы достигаем вот этой 3D кладки, которая в данном случае она смотрибельна. Вот. Но здесь я использовал в лицевой части два цвета, а вот салатный цвет я добавил уже здесь в предкаминную плиту и в боковые полки. Также мы можем видеть в боковые рисунки. Здесь просто это, когда идет горизонтальный набор плитки, здесь вот такие сделаны вставочки цветные. Ну, это дело вкуса. Можно сделать любой рисунок, можно сделать однотонный, можно с крапинками. То есть это дело вашего вкуса. Вот. Ну, в общем-то, краткий обзор по камину я закончил. Более детальный рассказ по пошаговой инструкции, как делать зуб-антизуб и все вот эти прочие вещи я буду рассказывать дальше детально. Но еще один момент, это значит облицовка вытяжной трубы. То есть это делается короб. Короб обычно делается из влагостойкого гипсокартона. Ставятся профиля алюминиевые для гипсокартона и закрывается короб. Короб можно облицовать. Да, в данном случае это камешковая штукатурка, покрашена еще двумя цветами. Вот. А можно этот короб, допустим, там
облицевать короедом, просто его зашпаклевать, покрасить цвет. Можно обложить камнем. То есть вариантов здесь может быть масса. На этом обзор по кратке по камину я заканчиваю и перехожу к другим частям интерьера.